Там, де вчора лежали руїни, знов повстане у центр Європи. Вільна, сильна, могутна країна, що собі повернула свободу. Ми про те, багато років свою мрію, про вільну державу. І тепер на тій батьків, на державу ми... везем машину, которую нам вернули после двух лет поездок к Мы ее подремонтировали. Или ты не пишешь? Мы вот подремонтировали ее, поменяли там по запчастям немного. И вот опять она едет военным военнослужащим 131-го разведывательного батальона. Вот. Очень приятно, что после демобилизации солдаты, которым передавали машину, не забрали себе, не продали на запчасти или еще как-то, а вернули волонтерам, вернули людям, которые покупали. И вот машина три недели побыла во Львове и теперь едет на полигон, а после чего будет возвращаться в зону АТО. Дальше служить и помогать. Встанем в центр Европы, ВИльная сильная, попутная страна, Что собий повернул в свободу, мой пронеслий Кристолатор! all